Хотелось бы сегодня в двух словах остановиться на прохождении отопительного сезона. Значит, половину отопительного сезона значит, прошли более-менее в нормальной ситуации. Сумели заплатить за газ, подать стабильное тепло в наши квартиры. Вторая половина сезона, сегодня вы видите, с ухудшением погоды, приходится больше жечь газа. Если мы потребляли 48 тысяч кубов в сутки, сегодня приходится порядка 75 тысяч кубов газа. Это, конечно, отражается в суммарном отношении порядка 150 тысяч гривен в сутки мы платим только за газ. Конечно, хотелось бы сегодня остановиться на оплате за энергоносители. Если мы сегодня потребили, значит, за январь месяц, я буквально взял показания, значит, которые по газу порядка 3 миллионов 280 тысяч гривен мы потребили газа за январь месяц. Это только газ. Плюс электроэнергия порядка 70, 732 тысячи. Это электроэнергия. Учитывая воду, значит, заработная плата, и сами понимаете, во что обходится сегодня теплоснабжение города. Но как бы ни было, я считаю, что должно быть взаимопонимание между абонентом и поставщиком, чтобы мы могли вовремя оплатить коммунальные услуги, а также продлить отопительный сезон. Самое страшное для нас это, если будет усиление ветра. Если за черту где-то порядка 24 метров в секунду, это уже для города есть опасения. Не дай бог остаться без электроснабжения, как сегодня очутились некоторые наши города. Вот Южный мой коллега, директор теплоснабжения, каждый день с ним общаясь, значит, на котельной нет электричества, а это значит полный стоп сегодня всей автоматики, полный стоп выработки тепла. Также сегодня еще немаловажный фактор – это подача газа. Если будет стабильное газоснабжение, не будет снижения значит, параметров по газу, я имею в виду давление, значит, работа на котельной будет стабильна. Что касается сегодня аварийных ситуаций, все сегодня отслеживается. Есть мобильная аварийная бригада, которая может короткие часы устранить аварию и подать значит, тепло в наши дома. Хотелось бы обратиться к жителям города, что продолжительность нашего сезона отопительного зависит от оплаты за поданные услуги. Если будем вовремя рассчитываться за газ, электроэнергию, я считаю, что вторую половину сезона мы достойно пройдем.